Всем привет! Впереди уже у нас скоро Новый год. Николай скоро уже 19 числа буде. И каждый уже задумается про елку. Вот и мы задумались и купили себе елочку искусственную. Сам материал йде ПВХ. Эти йдуть ось прутики, іде проволока і отакий йде как бы сам стовбур стальный. Трубка как бы довольно толсто. Сейчас будет сборочка елочки. Так, сборка елки заняла 20 минут. Ще один атрибут Нового года — это камин. Сделанный своими руками. Материал пенопласт. Полностью ручная работа. В общем, кроме вот этой решетки. Как бы так. Дуже красивый. В общем, как бы так. Вот такая получилась елочка. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. В общем, всем спасибо. Всем добра, не болейте.